Сначала приму душ и оденусь, а потом спущусь. Ушла за покупками. Заберу детей из школы. Вернемся к обеду, займусь подготовкой ко дню рождения Джейсона. Не работай слишком много. Люблю тебя. Освежающий душ – это то, что надо. Я почти проснулся. Пока Грейс с детьми не вернулись, надо поработать как следует.
Отличная погода. В самый раз для работы в саду. Дело к обеду. Грейс с детьми вот-вот вернутся. Пить хочу. В холодильнике должен быть сок. И я бы прикончил чашечку кофе. «惠娘，是你吗？惠娘。 Надеюсь, Грейс купила Джейсону подарок. Здесь задохнуться можно. Свежего воздуха. Что идет по телеку? Сяду-ка я на диван и спокойно дождусь Грейс с детьми.
стоит еще над ним поработать. Эй, осторожней, ты меня с ног собьешь. Ах, сегодня важный день, а? Я теперь взрослый. 10 лет еще не совсем взрослый, но уже почти. Ну, я могу сесть за руль? Боюсь, с этим придется чуток подождать. Итан, не возьмешь сумки? Я иду. Они с самого утра как бешеные. Я с ними еле справилась в супермаркете. А как ты? Удалось поработать? Не совсем. Я пытался, но ничего не вышло. Надо постараться, ведь чертежи нужно представить клиенту через месяц. У меня 1000 срочных дел. Как успеть до прихода друзей Джейсона? Можешь помочь мне? Достань десертные тарелки из шкафа в гостиной. Конечно, с радостью. Дверца вечно заедает. Дерни как следует. Сервиз подарила мама. Не разбей, ладно? Спокойно, меньше всего. Я хотел бы поссориться с твоей мамой. Эй, Итан, осторожней с тарелками. Извини, я постараюсь. Выйду поиграть с детьми. С каждым днем она становится все краше. Итан. Не помню, говорил ли я это сегодня, миссис Марс. Но вы очень хороши собой. Да и вы ничего, мистер Марс. Неплохая идея, Итан. Только момент неподходящий. Жаль. Я должна заняться праздником. Вернемся к этому разговору вечером. Джейсон доволен. Да. Неужели ему исполнилось 10? Ах, кажется, совсем недавно мы флиртовали в школе. О, мы стареем. Чем тебе помочь? Ничем. Осталось немножко. Ты купила подарок Джейсону? Да, я с утра заскочила в магазин. Нам повезло, я взяла последнюю. Во сколько придут ребята? Около 2 часов. Боже, надеюсь, я сумею помешать им разнести весь дом. Как в том году. Ну вот, свободен как ветер. Эй, 5 минут, не больше. Потом пора за стол, твои друзья вот-вот Ладно, сейчас придем, мам. Кто будет первым? Меня, Нет, я сперва первый. меня. Тише, дети, оба успеете. Ладно, Джейсон, вертолет так вертолет.
теперь чур я, чур я. Ладно, Шон, готовься. Поехали! Ну давай, пап, ты же у нас силач. Мускулы. Цепляйся крепче. Тебе не уйти от меня. Пришло время расплаты, негодяй. Ха! Сдавайся, слабак! Твой час пробил. Ха-ха! Давай, Джейс. Ну все, я победитель! Давай. Вперед, вперед. Давай. Быстрее. Давай. Давай. Ну, Джейсон, давай. Давай. Вперед. Хорошо. Ура! Ой, я. За стол, дети. Идите есть. Мы идем. Шон, иди обедать. Сейчас приведу. Шон? Ты что? Это Мерлин. Он умер. И во всем я виноват. Ну что ты, Шон? Конечно, в этом нет твоей вины. Я бы все отдал, чтобы он снова ожил. Знаешь, Шон, есть вещи, которые просто случаются. Как бы ты ни старался. Так нечестно, пап. Нечестно. Конечно. Конечно. Я хочу поискать ботинки для Шона. Побудь с Джейсоном, ладно? Обещаю, мы мигом. Конечно, идите. Мы никуда не пойдем, верно, Джейсон? Идем, милый.